О, война хулера. Доброго дядя, дня, вы даете все файны хулера. Мы назад из и мы играем на Алице. Ты говоришь, что отведешь меня к ней. Серий. Ну ты же обещал. Уходи, отстань от меня. Мама сказала мне не подходить к незнакомым. Вставай, дядя, тебе больно. Так, бачим, тут ДТН. Он не просыпается. Дядя, дядя, встанет. Он умер, да? Умер? Да ты как я теперь него. пойду домой? Ты отведешь Нет, блин, меня? Живой. Я тебя не знаю. Но если я останусь тут, меня съедят. У тебя есть автомат? Ну ладно, тогда я Нет, с тобой нема, пойду. Так, хуже. так и быть. А ты будешь из него стрелять по монстрам? Не, я буду них надув... давиться просто. Ну ладно, меня зовут Саша А давай ты будешь стрелять, а я буду смотреть Чтоб сзади не напали Винчо, на нас залез, что? Ну как же я оставлю тут дядю? Мышка починает Я к нему в гости пришел Он меня хотел домой отвезти Но монстры вот напали, зараза. они Лиз. на него как напрыгнут Лиз. Он стал Лиз. стрелять Лиз. Но большой упырь его в шею укусил Но мой дядя очень сильный Он его ножом убил Ты не такой сильный, как дядя Придется тебе помогать А то нас всех їдят. Да. Там мишка взагалі не может... <гум> не може нормально купити. Так, давайте понашали пшено змею. Ай, як та мешка крутиться, погано. Мне лучше за... Вон тама! Вон тама? Малий обіцяв, що буде допомагати, а він тільки заважає. О-о-о-о. Що беремо? Звісно, той, що там лежа був ліпше. Що з таки? Да пал. Давайте ще раз попробуємо. Розтяжечка Ростя... там була. Так, і де ми є? Ой, заново це все проходити. Фантома! Ой! ты не можешь? Ой, ой, сзади подползает! Пока я дивился нашего гарного пистолета, тут... Туда... Ух ты, тут целый... Давай! А! Бах! Как громко! Монстра размазала! Это граната, да? Так, зараза, давай. Мне нельзя трогать, но там есть патрончики в шкафу. Так, патрончики в шкафу. Да я из-за того ничего не вот могу. Вот в этом. Бачить. Я знаю про шкафы с патрончиками, потому что мой папа разведчик. Надо открывать те на которых цифры. Да? Вот а это бач, тут цифры. Де ты цифры бачу, а? У меня тоже ружье есть. Оно в тайнике лежит. Я вырасту и достану. Ну, ты можешь взять пострелять. Де то є ружь? Оце чи шо? Ух ты, дивите, доска. Доска в повітрі весы. Так, туда ну твита ничего. Ее не можно с видом спустить, а то он мне так мешает, что не знаю... Опа, звуки дрезины. Ой, ой, сзади подползает. Да, да сзади. Звуки дрезины, значит, кто здесь тут рядом. Так, что она нас противогазная? Дики мешает нам. Ой-ой, смотри, там дырка. Да Та я бачу. гранаты кидать. Мама сказала, что тут потолок фигово держится. О. Ой, ой, сзади посползает. Эй, эй, осторожно. Да ой, мой. ой, сзади подползают. Никогда столько монстров не видел. Наши дозорные их раньше всегда убивали. Да. спуск внес так да, хочу что с боролась а тут а, что? а тут то а? дальше уже нос една сегодня мы уже уходим со станции да внус еду круто я раньше никогда в туннеле не ходил. Мама сказала, там страшно, и дети пропадают навсегда. Мама сказала, если дети уходят в туннели, мутанты их ловят и едят их мозги. И дети тогда тоже становятся мутантами и гоняются за другими детьми. Это правда? Чистейшая правда. Что это там такое наверху? Дядя мне показывал одну картинку. Небо. Нет. Небо. Это небо, да? Это как раскрашенный потолок. Небо. Я буду знаменитым. Я небо видел. Так. Думаешь, мы сможем попасть на небо? На небо. Постой! Я не хочу наверх, к небу! Не урони меня! Сволочи! Опустите меня! Мой там остался! Мой брат пообещал привезти его назад! Мама! Почему? Мамочка! А ты, почему Это моя мама! Своими Пойдем, своими она меня ищет! Спасибо, брат. меня. даже не представляешь, как много значит этот мальчишка. Сашенька. Без его отца Живой. нам бы не прожить. Да, Саша, Дядя Господи. умер, мам. Ты меня ты этот человек Спасибо принес на плечах. Я Спасибо, ему помогал вы, монстра убивать. Сыночка спасли. Мне вам не вам нечем отплатить. Возьмите Мам, патроны Я небо не видел. Черная станция не так далеко отсюда. Беда в том, что туннель этот ведет не в ту сторону. Так что идти тебе придется поверху. Осторожнее. Да. У нас тут объявились новые монстры. Фашистами называются. Они устроили себе укреппозицию в разрушенном здании прямо у выхода на поверхность. На площади есть подземный переход. Оттуда можно попасть на черную станцию. Ребята выпустят тебя наверх. Удачи тебе, охотник. Так, вновь чуем, что на Вартрапе Вкрали мы против вас. Итак, давайте глянем. Улица, алие, условия. Купи автомат и улучши свое экономическое положение. Так, так, Зарядок, что у нас там по полях? Угадал или подсказали? 19. Хороший выбор. Все. Вот, на свой пистолетик иди детишкам отдай. Так. Многие угадал или подсказали? Хороший выбор. Так, а я вижу по <рес> Кредит с дебетом не сходится. Сам шедевр от дизайнеров с Кузнецкого. Моста. Таких отбалансированных ножей, как у меня, больше ни у кого нет. Опа, это что, сколочи не чешу? Покупать шедевр от дизайнеров с Кузнецкого моста. Винтерезов я бы купил бы. Ну... Но... Ну и фиг с тобой. И с тобой тоже. Так, давай ты лепсик. Продаем, пожалуйста. покупаем. Так, шо це, шо це таке? Це, це нам не Давайте цифрой. Цех. да вроде по пулях у нас все ж все, все будет этого калибра у тебя нет ну и где патроны то мои то вот так, ну, давай -то этого калибра у тебя хороший выбор да мужики да вы с ума сошли Что зимой Так, из нома и дома на поверхню Я снова Форпу. поднимался наверх, в холодные и липкие объятия мертвой Москвы. У выхода из метро меня ждала фашистская засада. Мужские фашисты так зараз Ну, что ж це долго, да? <говорит> Так, поки у нас. Так, наш хороший, наш треба більше міняти. Які це револьвер, з чим? З Без Поганенко. Ну, цю серію я буду закінчувати. Дивіться слідуючи. Ставте лайки, підписуйтеся. І всього хорошого. Дякую за перегляд. О, вайна фуріра!